Всем привет, дорогие друзья! С вами, как всегда, канал Габанный 3D. И сегодня я хочу вам показать печку, которая автоматически выключается и включается. Ну, не автоматически. Короче, вот когда нажимаем вот на эту кнопку, то печка начинает гореть. А когда мы включаем вот на эту кнопочку, мы выключаем. Теперь я объясню, как это все делается. Для начала мы сломаем вот это все, чтобы было видно, где и что строить. Смотрите. Это все буквально делается просто. Как это теперь вам показать-то хорошо? Как видите, если я нажму вот на эту кнопочку, то начнется... начнут... вот в этих вот штучках... Ой, не в этих. Вот в этих штучках огнево лежит в каждой. Ну, давайте построим, этот механизм. Смотрите. Для начала нам нужен раздатчик. И, конечно же, вот такие вот штучки. Поршни, вот. Дальше мы ставим вот такие вот фигнюшки. Ой, я неправильно поставил. Да, они должны стоять вот так вот. Дальше вот это надо закрыть. Смотрите, вот так делаем. Я буду смотреть здесь, потому что я уже забыл, как это делается. Так, теперь сюда проводим. Сюда. Здесь у нас будет такая вот фигня. Зомби, отойди, пожалуйста. Здесь у нас такая штучка. Здесь у нас будет уже... Здесь вот у нас будет типа факел. Вот. Что дальше? Теперь... Так. Теперь мы сейчас надо построить вот такую вот штуку. Вот. И вот здесь. И вот здесь. Смотрите. Вот я застроил, да? Так, вот. Застроил я. Как видите, теперь надо наверху, который вот это, что мы сделали вот здесь. Наверху надо построить такую. Короче, давайте построим сначала стену, чтобы было удобно. Вот. Не путаться. Вот такая вот стена небольшая будет. Так. Теперь, как видите, здесь 3 блока, а там нужно 4 блока. Ладно, делаем здесь. Блин. Так, вот здесь, здесь. Отлично. Теперь здесь мы соединяем. Так. А здесь мы углубляем. Здесь вот углубляем. Так, и вот здесь поднимаем обратно. Вот. Должно что получиться. Так, теперь с этой стороны мы ставим кнопку. Вот с этой вот. Так. Так. Теперь, когда мы поставили вот этот факел, нам надо, чтобы вот так вот провести 2 блока и вверх. Ага, вот так вот. Так, и здесь также вот закрываем. Так, здесь вот так вот сделаем. Вот. Теперь, смотрите. Теперь мы здесь ставим раздатчики. Даже не здесь. Я уже, знаете, давно печку, такую печку не строил. Ну да, раздатчики должны стоять здесь. Печка-то сейчас горит, значит. Вот. Теперь смотрите. Теперь надо поставить вот такой вот, как типа обсидиан, или... Я не помню, как он называется. Вот, когда теперь мы нажмем на кнопку... Ой, не соединил здесь. Нажмем на кнопку. Видите, здесь должно вообще закрываться. Я не поставил туда еще огнево. Теперь заходим вот сюда. Берем огнево. Вставляем сюда. Дальше
вставляем сюда. И опять вставляем сюда. И все. Вот что вам надо только огненно. Только я не понимаю, почему одно все. Я, может, что-то неправильно. Во. Все, вот, построил. Теперь нам надо это все закрыть, чтобы это не было видно. То еще скажете, что я не закрыл и получилась какая-то фигня. Вот. Ну, короче, механизм очень-очень легко делается. Вот, кто понимает и кто запоминает, молодцы. Вот, так, все это мы закроем сейчас. Все закроем. Вот. А здесь можно сделать, например, сейчас мы сделаем. Например, вот здесь мы 10. Так, вот здесь вот закрываем. Так, здесь мы тоже закрываем. Так. Вот. Ну, давайте сделаем также здесь, чтобы не было видно в боку каких-то печей. Ой, этих красной фигни, короче, этой. Я уже забыл. Я, знаете, давно майни уже не играл. Так, блин, все ломаю. Теперь вот. Теперь смотрите, что нам надо сделать. Ну, здесь мы, конечно, обязательно все закрываем, чтобы видно было только... Ага, конечно, все я закрою здесь. Но я вот так вот сделаю. Вот. Здесь мы вот так закроем, а здесь вот так вот закроем. Так, что я еще не сделал? Пол. Что-то я не то сделал, походу. Она не должна такая маленькая быть, печка. Вот такая она должна быть. Во, вот так вот. Я что-то затупил сначала. Вот. Здесь мы также все убираем. Здесь мы делаем вот здесь вот. Здесь ломаем. И делаем как типа какой-то проход, типа, чтобы тут казалось. Вот. Здесь также поднимаем. Здесь поднимаем. Здесь. Все вот так вот. Мы поднимаем. Сами украсить там, например, картинами поставить. Картины. Еще что-нибудь. Вот. Что вот так вот. Вот так. Ну, короче, кому понравилось, поставьте обязательно лайк. Вот. Ну, я думаю, печка, конечно, на ту не похожа. Она должна выглядеть вообще по-другому. Почему-то у меня не получилось это все сделать. Походу, вот из-за этих вот штучек. Да, именно из-за этих штучек у меня не получилось. Ну, короче, на ту печку она не похожа, но зато работает таким же действием. Смотрите. Здесь включается, здесь. Блин, я механизм сломал, блин. Здесь же нельзя закрывать. Так, ничего же не будет. Вот, все, вот так. И здесь опять включаем. Короче, принцип очень прикольная печка получилась. Кому понравилось, поставьте лайк. Сразу говорю, я взял эту печку из Голем 3000. Вот. Ну, он мне как тоже помог. Извини, Голем 3000. Я просто хотел как-нибудь тоже построить эту печку, попробовать сам сделать. Ну, вот, что получилось, то получилось. Вот, что еще здесь не хватает? Ну, не хватает таких вот коробочек. Ну, вот. Что, печка, ой, этот. Типа, во, камин, вспомнил, как он называется. Камин, чтобы выглядел как немножко побольше. И вот это тоже побольше должно выглядеть. И что я еще забыл здесь сделать? Сейчас мы с вами это все сделаем. Так, берем... где этот вот железная решетка. Крипер тоже уже хочет покупаться там. Ой, этот поджарится. Так, вот здесь мы закрываем.
Вот. Так, и все, я думаю, да, все. Вот. Такая вот печка получилась простая, ну, я ее немножко неправильно сделал. Ну ладно, зато у нее принцип такой же работы, вот смотрите. Так. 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 Здесь ломаем. Смотрите, как ее можно сделать. Вот так вот можно сделать ее. Да, вот так вот пойдет. Вот. И теперь мы берем ступенечки. Так, ступеньки мы берем обычные, вот такие вот. Ой, не такие. Вот такие вот. Кирпичные. Вот сюда ставим. Сюда ставим. Ой. Сюда ставим. Блин, что такое? Сюда ставим и вот сюда ставим. Давайте тогда здесь блок поставим, а здесь ступеньку. Вот. Вот такой вот каминчик получил. Простой каминчик получился. Так что, дорогие друзья, всем удачи и всем пока. Кому понравился механизм, поставьте обязательно лайк, подписка. И все. Всем удачи и всем пока, дорогие друзья.